Мужики, а я же с детства хотел музыкантом стать. Везде на всех праздниках пел, танцевал. Только дома из инструментов у меня только отвертки были, да гитара расстроенная. Струны негде было достать. Да и родители говорили, не занимайся ерундой. Музыкальную школу меня так и не отдали. Далеко ездить было. Да и денег в то время лишних не было. Ну и хорошо, что не отдали. Не трать время на ерунду. Да какое будущее с музыкой? Мы ж не в Голливуде. Данила, спустись с небес. Какая музыка? Сейчас на заводы нужно идти. Там реальные бабки зарабатываются. Мне так отец говорит. Слесарь 6-го разряда. Да ну вас! Я же как лучше хочу. Представьте, вы молодые пацаны, и у вас бэха, пятерка. Разве на заводе слесарем на такую заработаешь? Ну, не на бэху, конечно, но москвича-то Лопатова можно себе позволить. Ясно, короче. Вы со мной? Не, давай как-нибудь сам, нам не до этого. Я не понял, что здесь происходит? Почему пласт такой грязный? А умывальники вообще видели? Я в них отражение должен свое видеть, когда бреюсь. У вас полчаса времени порядок представляете лично мне. Есть. Ну вот тебе и Голливуд. Так, давай на умывальники, а мы на плац пойдем. Ну что ты, сынок, чем заниматься планируешь? Ну, в смысле чем? На завод пойдет, хлеб домой приносить, а потом и жонку привезет. Бать, ну какой завод? Какая жена? Я музыкантом стать хочу. Хочу по миру ездить с концертами. Хочу, чтобы меня вся планета знала. Сынок, а может и правду? Послушай отца, зачем тебе это все? Сейчас невозможно никуда пробиться. Будешь в переходах песни петь и 3 копейки зарабатывать. Это все сказки какие-то. Никто меня не понимает. Что сослуживцы мои, что вы. Никто даже слова доброго не скажет. Вот уеду я в Америку и всем докажу, что я создан для чего-то большего. Так, ну в Америку-то я приехал, только что мне здесь делать? It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Bacardi like it's your birthday. Look at the snowball. Hello, my name is Danilo. Damsan, you seem to have a potential. Potential? Да, я здесь, чтобы реализовать свой потенциал. Realize your potential. I could help you. That's look at the shit. Go, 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 go.
Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck, cause that's your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got that. Bro, I have a stage, I could be help you. Студия? Да, это то, что мне нужно. Yeah, stage, I have all that you will need. Guitar, microphones, drums. Гитары, микрофоны, не. Я барабанщик. I don't understand you, let's go. Come on. Да, в итоге я обычный рабочий на заводе. Дни проходят одинаково, за станком в шуме и скрежете. Надо было послушать Даниила. Может быть, из нас получилось бы что-нибудь. Хотя работа на заводе может дать мне стабильность, но не делает меня счастливым. Надо будет встретиться с Данилом. Девочки, девочки, выходим на тренировку. Быстрее, быстрее. Девочки, сегодня мы будем... Девочки. Go, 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 shorty, it's your birthday. We gonna party like it's your birthday. Йоу, дружище, здорово, давно не виделись. Эй, Джей, what's up? Как сам? Какими судьбами? Дружище, тут такое дело. Это Данила, он из Советской России. Он барабанщик. Ты не мог бы ему показать? Я хочу ему показать, что такое Америка. Какие тут возможности и таланты. Ну, мы что-нибудь придумаем. Придумаем. Девочки, танцуем. The bigger they are, the harder they fall. This bigger than boys, a diggity dog. I have them like Miley Cyrus, clothes off, twerking in their bras and thongs. Timber, face down, booty up. Timber, that's the way we like the wood. Timber, I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber, swing your partner round and round. End of the night, it's going down. One more shot, another round. End of the night, it's going down. Swing your partner round and round. Ну и как вам танец? Мне танец очень понравился, супер. Данила, а ты что скажешь? Девушки, это, конечно, супер, но
Я люблю живую музыку. Я здесь за этим. Да все тебе не угодишь. Живая музыка. Ладно, есть у меня еще один вариант. Как мне это все надоело. Не этого я хотел. Правду говорил Данила. Что же мне теперь всю жизнь? За коровами убирать, по дрова колоть. Я достоин большего. Не дозвониться до Данилы. Ладно. Надо будет с ним встретиться, поговорить и все обсудить. Давно тебя не видел. Бонжур, Эйджей. Данила, это Мерлин. Лучший голос западного побережья. Мерлин, ты не покажешь нашему русскому другу, что такое настоящая живая музыка? Oui. Мамма Мия, какой прекрасный голос, какая прекрасная песня. Мерлин, ты просто ангел. Данила, если тебе на этот раз ничего не понравилось, я даже не знаю, что тебе предложить. Эй, Джей, понимаешь, мне хочется чего-то родного, близкого к сердцу. Вот ты даешь, для тебя все двери открыты, а ты отказываешься. Не мое это, не мое. Я хочу на родину вернуться и там попробовать. Ладно, это твой выбор. Я был рад с тобой познакомиться. Удачи тебе на родине.
Это был прекрасный опыт. Америка познакомила меня с очень замечательными людьми. Я никогда не забуду ту француженку, которая так прекрасно пела. Тех девчонок, которые танцевали. Это была, правда, очень нужная и важная поездка для меня. Данила, сколько лет, сколько зим? У меня же всего 4 дня не было. За 4 дня мы обдумали твое предложение, чтобы создать собственный оркестр, можно сказать. И что? Мы согласны. Вы согласны? Все, создаем группу, да? Да. Создаем. Отлично. Парни, а что это такое здесь происходит? Мы тут группу собираемся создавать. Вау, можно с вами? Конечно, можно. Большое спасибо. Тогда завтра? Да, завтра вечером играем. Привет. Раз, все, все слышно, да? Закат на фоне потресканных домов. Ты так хотела рассказать ему, насколько тяжело. Ты так хотела показать ему прокуренный балкон. У тебя слезы на глаза, у него целый горизонт. Не плачь, прошу. Голубой рассвет снова укладывает спать. Ложиться смысла уже нет, он вынуждает закрывать глаза, чтобы не видеть все, что ты успела потерять. Когда проснешься, тебя ждет темно-оранжевый закат. Не плачь, прошу, я тоже не вывожу. Давай теперь половинку, да, Артём? Давай половинку. Ночного огня под огромной луной
темный лес укрывал нас зеленой листвой. Я тебя целовал у ночного огня, я тебе подарил. Половинку себя. Свет далекой звезды, песни птица утра. Ты смотрела в глаза мои, шептала слова. Ты не верила мне, но любила меня. Я оставил с тобой половинку себя. Все, что было забыто, все, что было, прошло. Ты махала мне вслед бирюзовым платком. Я тебя целовал у ночного огня, ты оставила мне половинку себя. Неплохо, неплохо. Теперь новая песня. Хотел бы разглядеть тебя в этой темноте. Я без вести пропал, от меня нет новостей. Ты не узнаешь, где я был и с кем. Я закопаю все, что напоминало о наших нервах и замученных дней. Сколько б мы не дрались, но как всегда мало. Родная, я спешу сказать, улетай. Пока я в атмосфере, словно пепел сгораю, ты тянешь меня в ад, а я тебя молю раем. Рядом с тобой не место мне, я это знаю. Я и не сбегаю тебя, я и не сбегаю. Снова так холодно из твоей комнаты без вины, чтобы исчезнуть из города. Снег заметает мои следы. Я у тебя без билета. Чем тебе казаться, мне проще уйти. Тебе казалось все лето, но тебе не буду простить. Я закопаю все, что подружек, запись, ты позвонишь, когда по новой накроет. Но лучше просто от меня улетай. Пока я в атмосфере, словно пепел сгораю,
тебя молю раем. Рядом с тобой не место мне, я это знаю. Я избегаю тебя, я избегаю. В воздухе пахнет зимой. Ты как всегда плел одна, солнце уходит за мной. Так захотел луна. Воздухи пахнут зимой. Ты как всегда пел одна. Сложно остаться одной. Так захотел луна. Фонарик. Пока я в атмосфере, словно пепел сгораю. Ты тянешь меня в ад, а я тебя маню раем. Рядом с тобой не место мне, я это знаю. Я избегаю тебя, я избегаю. Улетай, улетай. Ну неплохо, Артём, нормально. Да? Все? Бурные аплодисменты военному факультету!